же наглая сволочь. Дайте жить спокойно. В Баклере все спокойно. Я не Прочь с глаз моих! Господин Лиам и госпожа Матильда вместе винодельнями управляют. У меня лучшие цены по эту сторону Яруги. Неужели? Милости прошу! Сегодня наши артисты превзошли самих себя. Опаздывает. Почему меня это не удивляет? Ну и ну. Не думала, что у тебя такое чувство стиля. Неплохо. На юного артиста ты не потянешь, но
Неплохо. И еще одна мелочь. Вот, надень. Маска. На приемах такие носят все члены Мандрагоры. Если есть маска, никто не будет спрашивать, кто ты. Зачем они носят эти маски? Наверное, думают, что это романтично и таинственно. И потом под маской труднее узнать, кто, напившись, начал пощипывать молодых артисток. Пойдем. Уже все началось. Ты молодец, что убрал оружие. Иначе нас бы даже на порог не пустили. Есть мысли, как искать этого центрийца? Главное его не спугнуть. Лучше спрашивать про его партнершу, Сесилию. Это не вызовет подозрения. Найдем ее, найдем и его. Ты прав. Мы должны быть осторожны. Пойдем. Наша очередь. Милостивая государыня, милостивый государь, приветствую вас на приеме Мандрагоры. Сегодняшним вечером вашему особому вниманию рекомендую зрелище, подготовленное артистами из нашего общества. Расскажете нам об этих зрелищах? В этот вечер Мандрагора имеет честь представить 3 великолепных выступления. Первым был концерт Сесилии Беланте, певицы, чей голос завораживает, как грани бриллианта. К сожалению, ее выступление уже закончилось. Жаль. Мы очень хотели послушать. К счастью, вы успели на показ великого Калести, мастера визуальной иллюзии. Он прибыл к нам из самого далекого Афира. Визуальные иллюзии? Интересно. А кто третий артист? 3-й и 4-й, поскольку их 2. Речь о братьях Тувинах. Они представят свою новейшую пантомиму. Нам бы очень хотелось встретить Сесилию Беланте. Вы ее поклонники? Уверен, вам представится сегодня не одна возможность с ней поговорить. В этой толпе будет непросто ее найти. Может, подскажете, где ее искать? Я не знаю, где она сейчас, но дам вам совет. Мы слушаем. Ищите Коверскую орхидею. То есть... У Сесилии она вплетена в волосы. По этой орхидее вы узнаете ее без труда. Ну и ну. А Лютик говорит, что художники еле сводят концы с концами. Этот особняк не принадлежит никому из них. Они здесь гости. Хозяйка особняка — Ариана. Женщина в черном платье. Вон, на балконе. Вижу. Она без маски? Это не имело бы смысла. Все равно все бы ее узнали. Надо искать орхидею. Найдем Сесилию, найдем и центрийца. Веселись и пей. Ванны боитесь? Давай, Геральт, покажи, какой из тебя художник. Бросай в холст шарики с краской. Дамы и господа, еще одна душа желает излиться в творчестве. Ты современное Это же искусство. очевидно. Это наичистейшее воплощение трансгрессии. Что за зелень? Ой, яркая, как виноградная лоза. За винодельник и за вино! Если вам надоели эти краски, бросьте вино и выберите другие. Кажется, я понял. Это Сан-Сритур. Плебей, это же не пейзаж. Это манифестация души художника. Синяя клякса.
композиция. Наверняка выйдет шедевр. О, благородный цвет. Чудесно. Как небо над Тусантом перед бурей. Или глубоко сокрытый страх перед близостью. Вот, кроваво-красный. Чувственно приоткрытые губы. Вуаля. Теперь позвольте мне поразмыслить над интерпретацией. По моему мнению, эта картина отражает дуализм души. Постоянную борьбу добра. Пойдем, проверим ложу. Точно говорю, это кто-то известный. Такой талант. Абсент. Напиток художников. Осторожно, он сильно ударяет в голову. Я устойчив к таким вещам. Пойдем. Мне ужасно скучно. Просто ты не понимаешь. Это метафора непрестанной борьбы за власть. Очень образный. Посмотри на мага. Он, кажется, накладывает какие-то чары. Да, сейчас посмотрим. Элек-шебев, сараба дурендум, алабакиста, садешке, дешке, Куда так спешишь, белоголовый? А, прелестно. Смотри, фонарик. Ну ладно, Кажется, попробуй. их как эти дельфины. Не думала, что ты веришь в такие вещи. Претенциозный? Все, что угодно могли сказать. Но претенциозный? Ля-ля тополя. Авангард, арьергард, а все хотят только двух вещей: денег и перепихнуться. Что касается этой стипендии, как ты понимаешь, мы заняты. Мы бы хотели остаться одни. Мы заняты. А это точно? Уйдите, пожалуйста. Это час. Прошу оставить нас одних. Заказчик за это ручается. Уйдите, пожалуйста. Это частная ложа. Когда вы? Мы заняты. Мы бы хотели остаться одни. Покиньте нас, пожалуйста. Отойдите, пожалуйста. А если он не придет? Придет обязательно. Пойдем, проверим ложу. Ля-ля тополя. Претенциозный? Не мешайте! Не мешайте! Ага, цветок подходит.
Разумеется, подходит. Орхидея прекрасно оттеняет цвет кожи. У нас дело к вашей модели, это займет всего минуту. Ко мне? Не двигайтесь! Можете разговаривать, но прошу, не двигайтесь! Ну и ну. Замечательный портрет. Узнаю эту манеру. Это же Дариан Велес. Милостивая государыня слышала обо мне? Я слышала, что сама Анна Генриетта хотела пригласить вас написать ее портрет. Да, в свое время ко мне обращался придворный камергер, но он отверг мои условия. А что пошло не так? Узнав, что я пишу исключительно обнаженную натуру, он прервал все переговоры. Говорил, не решится оскорбить ее сиятельство таким предложением. А я всегда хотел ее написать. Так жаль. Думаю, вам еще представится такая возможность. Мы пришли сюда, чтобы встретиться с вами. Со мной? Но зачем? Расскажите о центрийском дворянине, с которым вы сюда пришли. Центрийском дворянине? Вы думаете, я Сесилия? Меня, должно быть, сбила с толку орхидея. Я же говорил, не двигайтесь! После выступления Сесилия бросила цветок в толпу, и я его поймала, но я видела этого дворянина. Нам очень нужно с ним поговорить. Как он выглядел? Как все. Высокий брюнет в маске. Вы знаете, где он сейчас? Он вручил Сесилии подарок, такую коробочку в форме сердца, и потом они пошли к столам с угощением. Милостивые господа, так невозможно работать! Оставьте нас! Точно говорю, это кто-то известный. Он талант исключительно. Хотела бы я с ним познакомиться. Жаль, он не один. Кто-то оставил лютик. Она похожа на ту, что у лютика. Его было с трещинами. Кто-то когда-то его этой лютней приложил. Пустая коробочка в форме сердца. Должно быть, ее здесь оставила Сесилия. Похоже на коробку от духов. Наверное, это подарок от центрийца. Запах все еще чувствуется. Пойдем по нему. Значит, это другой Бёль, его брат. Форма в самом начале заключена в материи. Ее нужно только освободить. Этот образ очень... Ровно? Мне кажется, что правый манжет не... Я уже говорил, вход только для членов Мандрагоры. Ничем не могу помочь. Пойдем, что-нибудь придумаем. Я везде узнаю этот голос. Вы, должно быть, перепутали меня с кем-то. Я 15 лет служил во дворце. Ваша милость, я вас ни с кем не перепутаю. Не так громко. Мы здесь инкогнито. Это дело государственной важности. Так точно. Чем я могу вам служить? Мы же можем рассчитывать на твою сознательность? Разумеется. Буду нем, как могила. Мы ищем Сесилию Беланте. Не видел ее? Она в гримерной. Пришла в компании какого-то дворянина. У них явно... Что-то между ними явно было. Как он выглядел? Высокий, широк в плечах. Из-под маски была видна черная борода. Говорил с иноземным акцентом. Ну, вот так растягивал. Это наверняка он. Нам нужно в ее гримерную. Как можно скорее. Так точно. Я вас отведу. Оставайся здесь, а если кто-то попытается бежать, задержи его. Так точно.
Быстро, наверх. Это, видимо, Сесилия. Пульса нет. Мы опоздали. Он перерезал ей горло. Животное. Через дверь он не выходил, стражник бы его заметил. Возможно, он еще здесь. Найди его, пока он не причинил вреда кому-то еще. Я сейчас же уведомлю Ариану. Пусть закончит прием. Нам нельзя разделяться. Геральт, я справлюсь. Беги за преступником, а я приведу помощь. Он убил ее и вышел на балкон. Кровавый отпечаток руки — это он. Ловко. Выбил дверь и сделал из нее помост. Он сильный. Открывая дверь, разбил горшок, затем наступил в землю. Следы грязных сапог. Он забрался по этой лесенке. Осторожно. Он может быть совсем рядом. Разбитое зеркало. Кто-то влетел в него, а затем упал на пол. Следы крови. Звенья разорванной цепочки. Наверное, на ней висела драгоценность. Шкатулка с выломанным замком. Похоже, ее вскрыли отмычкой. Светильник погнут и вымазан в крови. Кто-то пытался за него схватиться? Похоже, вещь ценная. Но он пришел не за этим. Пустая чернильница. Ее сбросили, и она упала в сторону комнаты. Холст надрезан, картина будто разрезана ножом. Инкрустированный охотничий нож. Должно быть, его выронили во время схватки. Закрыто, ключа нет. На раме следы крови. Кто-то выпал из окна. Пустая чернильница. Ее сбросили, и она упала в сторону комнаты. Наверное, вор пришел за этим камнем. На нем кровавый отпечаток пальца. Рядом лежат звенья цепочки, как от разорванного ожерелья. Видимо, завязалась драка. Кажется, драгоценность была в шкатулке. Центриец собирался ее взять, но кто-то ему помешал. Завязалась схватка, и в итоге кто-то выпал из окна. Он должен был разбиться. Драгоценность все еще здесь, значит, этим кем-то был сам центриец.
Так это следователь. Ведьмак, верно? Да, мы вместе обнаружили тело. А затем он пошел по следу убийцы. И попал сюда. Но здесь я нашел только следы борьбы. Кажется, с последней жертвой центриец не справился. Жаль только, Сесилии это уже не поможет. Бедная девушка. Я всегда говорила ей, что она выбирает не тех мужчин. Но я подумать не могла, что она приведет сюда убийцу. Я скажу прислуге, пусть сейчас же займутся ее телом. Мы же давайте присядем, и я расскажу вам все в подробностях. Я застала его за кражей. Он рылся в моих вещах, выискивая ценности. И что? Ты вызвала стражу? Нет, у меня не было времени. Он же мог сбежать. Он как раз стоял ко мне спиной, так что я напала сама. Он ударился головой о раму картины. У него хлынула кровь, он был в бешенстве. Вытащил нож. А потом все пронеслось, как в тумане. Я сумела выбить у него нож, оттолкнула его, а он... Выпал из окна. Именно так. Неразумно вступать в схватку с вооруженным преступником. Потому что я дама и ношу платья, а не доспехи. Я умею о себе позаботиться. Шпилька для волос, может, и выглядит как украшение. Но если ее вогнать в глаз, она убивает не хуже меча. Значит, когда вы вошли в комнату, этот человек воровал ваши вещи. Он стоял над моим туалетным столиком и разглядывал украшения. Угу. Он пришел за этой вещицей. Я нашел ее здесь же. Но это же сердце Тусента. Ариана, откуда оно у тебя? Я купила его много лет назад у какой-то молодой женщины. Почему это украшение так важно? Сердце годами принадлежало моей семье. Потом оно пропало. Вот уж не думала, что оно найдется. Похоже, кто-то очень хотел его найти. Вор оставил сумку с инструментами, а внутри был этот рисунок. Взгляните. Сердце Тусента. Очень точно нарисовано. Центрийц работал на заказ и отлично знал, что ищет. То есть мы ищем не его, а его заказчика. Это наша единственная улика? Есть еще оружие, с которым он напал на Ариану. Охотничий нож для свежевания дичи. На рукояти какой-то герб. Это родовой герб Дунтыны. Хозяин этого замка — страстный охотник. Может быть, пойдем по этому следу? Дунтынне. Я помню это место. Несколько лет назад оно было заброшено. Не так давно туда вернулся последний наследник рода Родерик. Поселился там и восстановил замок. Ты знаешь что-нибудь еще об этом Родерике? Его дедушка был советником королевы Адемарты. За службу его семья получила эти земли. Родерик нелюдим. Избегает людей, удовольствуется компанией нескольких рыцарей из дружины. Если только их можно назвать рыцарями. Это разбойники с гербами на щитах. Ариана, надеюсь, что все, что здесь было сказано, вы сохраните в тайне. Если станет известно, что кража закончилась неудачей, то заказчик может от нас уйти. Так что надо действовать осторожно. Молчание важно для всех нас. Я не спрашиваю о ваших делах, но надеюсь, что и меня больше никто не будет беспокоить. Прошу меня простить. Госпожа Ариана, можно вас на 2 слова? Простите, я на минуту. Что ты думаешь об этой Ариане?
На свете мало людей, в чьем присутствии я ощущаю беспокойство, но рядом с ней мне становится не по себе. Рисунок сделан на той же бумаге, на которой написаны имена жертв вампира. Его нарисовали теми же чернилами. Похоже, это работа наших шантажистов. Значит, они заставили бестию убивать. А кроме того, украли Сангриаль и попытались добыть сердце Тусента. И вино, и драгоценность напрямую связаны с тобой. Что-то мне не верится, что это случайность. Я бы сказал, что следующей частью плана может стать покушение на твою жизнь. Это может быть кое-что другое. Среди заговорщиков может быть моя сестра, Сиана. Ее отлучили от двора, когда мы были еще детьми. Мои родители ее изгнали. С тех пор я ее не видела. Почему ты думаешь, что твоя сестра замешана в этом? Понимаешь, она всегда была собственницей. Она всегда завидовала, если у меня было что-то, чего она не получила. Я думал, так всегда бывает между сестрами. Верно. Я ведь тоже в долгу не оставалась. Иногда мне очень ее не хватает. Кража моего вина была первой уликой. Это очень в ее стиле. Она любила утереть мне нос. И я окончательно убедилась после сердца Тусента. Она получила его в подарок от отца. В те времена, когда родители считали, что она просто непослушная девочка. Если кто-то захотел сначала получить мое вино, а после украсть фамильную драгоценность, то это, скорее всего, была моя сестра. Причудливое желание опальной княжны. Похоже на правду. Почему твою сестру изгнали? Сиана была проклята. Твои родители столкнулись с чародеем? Нет, она родилась в дурной час. Говорили, ее коснулось проклятие черного солнца. Геральт, скажи, это правда? Люди могут быть злыми только потому, что родились не в ту лунную фазу. В случае с черным солнцем возможно. А может, все потому, что к ним с самого рождения относятся как к прокаженным. Наверное, ей было нелегко. Она была зла на весь свет. Чувствовала себя хуже других, но скрывала это под маской самоуверенности и наглости. Она бывала жестокой. Помню один такой случай. Она внушила Седрику де Кульберу, что во сне она может предвидеть будущее. Мы были еще детьми, а брат Седрика был в меня влюблен. Это было невинное детское увлечение. Сиана об этом знала. Она сказала Седрику, будто ей приснилось, что он погибнет от рук собственного брата. Седрик стащил у отца меч и зарубил брата. Она загубила этой шуткой 2 жизни. Седрик не простил себя по сей день. В конце концов, ей пришлось покинуть дворец много лет назад. И все это время я тосковала по ней. Твоя миссия обретает новое значение. Отправляйся в Дунтыны, и если Сиана все еще там, найди ее. Несмотря на то, что она сделала, волос не должен упасть с ее головы. И ты позаботишься об этом. Если она там, я найду ее. Очень на это надеюсь. Я хочу с ней поговорить, как сестра с сестрой. Ваша милость, Геральт, я хотела вам представить... Регис, какой сюрприз. Я не знала, что ты в Баклере. А это... Мой близкий друг Детлов Вандер Эретайн. Он прибыл из Назаира. Мы вместе помогаем присутствующему здесь ведьмаку.
Ах, вот как. Но что вы делаете здесь, у Арианы? Они заглянули ко мне, решив устроить сюрприз, и я пригласила Региса на бокал вина. Мы знакомы. Очень-очень давно. Кажется, вы двое тоже старые знакомые и даже друзья? Мало на кого я могу рассчитывать так, как на Региса. Надеюсь, он то же самое думает обо мне. Интересно. Похоже, противоположности и правда притягиваются. Не дай себя обмануть, дорогая. Геральт истинный кладезь достоинств. Только он скрывает их от мира. Помнится, вы говорили, что помогаете ему с заказом. Подозреваю, что речь идет о бестии. Мастер-ведьмак, может, вы развеете мое любопытство? Каково это — стоять лицом к лицу с чудовищем, когда есть только два выхода? Убить или быть убитым? Я вовсе не на каждое чудовище бросаюсь с мечом. С некоторыми достаточно просто поговорить. Интересно, что такой монстр захотел бы тебе сказать. Может, попросил бы прощения? За что же монстру просить прощения у ведьмака? За то, что убивал. Однако порой у монстров нет выбора. Особенно, если надо защищать близких. С людьми все то же самое. Иногда ты вынужден убивать. Ты это понимаешь. Наверное, поэтому ты друг Региса. Если я правильно тебя понимаю, ты бы предпочел помочь чудовищу, а не убивать его. Да, если это возможно. По крайней мере, я бы попытался. Довольно разговоров о ведьмачьем ремесле. Регис упоминал, что ты родом из Назаира. Я была там в детстве. У вас приятные воспоминания? Великолепные. Я помню, я была в восторге от местной моды. Больше всего мне нравились эти платья с глубокими разрезами. Похоже, у нас кончается вино. Я пошлю в погреб за новой бутылкой. Позвольте, я скажу. Регис, ты мне поможешь? Ты разбираешься в винах гораздо лучше меня. Сейчас вернемся. Невероятная беседа, ты не находишь? Вампиры, ведьмак и княгиня Тусетта. Весьма, Регис, весьма невероятная. Надо поговорить. Ты с ума сошел? Ты привел сюда Детлофа. Геральт, позволь, я тебе объясню. Это я тебе сейчас объясню. Он опасен, а ты взялся за ним следить. Дорогой мой, именно это я и делаю. Детлоф верит, что ты выполнишь задание и никого больше не убьет. По крайней мере, пока в его руки не попадут люди, похитившие Рену. Это Ариана. Она правда твоя подруга? Ей можно доверять? Мы познакомились давным-давно. Еще до знакомства с тобой. И до того, как она села в Баклере. Я ее много лет не видел. Я тебе про нее расскажу. Но при более удобном случае. Вы двое оказались здесь не случайно. Я бы назвал это удивительным стечением обстоятельств. Но нам помогла услужливая птичка. Угу. Слушай меня внимательно. Мне удалось узнать, где шантажисты. Они сидят в замке Дунтынны. Замечательно. Если они там, то и Рена там же. Княгиня подозревает, что в этом деле замешана ее давно пропавшая сестра. Возможно, она связана с шантажистами. То есть теперь ты должен вытащить оттуда 2 девушек? Именно поэтому нельзя рассказывать об этом Детлофу. Он жаждет мести. Геральт, поверь мне, я могу на него... Нет, Регис, мы не можем рисковать. Задержи Детлофа, а я отправлюсь в Дунтынны. Один? Один. Потому что тогда я буду уверен, что ни с кем ничего не случится. Надеюсь, ты знаешь, что делаешь. Ладно, я займусь Детлофом. Удачи, мой друг.
Чудесно, Детлов. Я рада, что ты напомнил мне об этом. О, а вот и вы. Долго же выходили. Выбор вина вовсе не такая легкая вещь, как кажется. Особенно если пить его предстоит столь известным дамам. Регис, как всегда, галантен. Тем более я сожалею, что не допью с вами эту бутылку. Обязанности зовут. Ваша милость. Было очень приятно. Благодарю за помощь. Она неоценима. Геральт, ты меня проводишь? Должна признать, у тебя необычные друзья. Это Детлов, весьма загадочный человек. Я не очень хорошо его знаю. Он рассказывал о себе? Немного. Но я чувствую, каковы люди на самом деле. Иначе я не выжила бы при дворе и недели. И какой он? Чувствительный, грустный, носит в себе какую-то трагедию. Но это хороший человек, только потерянный. Потому и кажется таким мрачным. Не ожидал, что сегодняшний вечер закончится вот так. Это правда. Но я вытащила тебя не на романтическую прогулку. Я хотела убедиться, что ты знаешь, что тебе делать. Знаю. Я отправляюсь в Дунтыне. Тебе помогут мои гвардейцы. Они будут ждать тебя на мельнице графа де ла Круа. Это на реке Сансретур, недалеко от корчмы Куралиск. Дамьен и его люди будут ждать тебя в полночь. Вместе вы атакуете замок. Ночь, любовь и вино терпению не очень-то учат. Как это ой-ой-ой. Люди, хватайте, берите, не проходите! Я слишком рано, гвардейцев еще нет.